Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми розпочинаємо наш круглий стіл. Стіл цей приурочений відкриттю сьомого міжнародного авіаційно-космічного салону Авіасвіт, що пройде 30 вересня, 4 жовтня, на аеродромі Гостомель. Тема нашого круглого столу це високоточна зброя, зброя майбутнього. І сьогодні ми хотіли б поговорити про те, що Україна. Теж є, скажімо, виробником і експортером високотехнічної зброї Україна на озброєнні Збройних сил України, теж є зразки цієї зброї. І для відкриття хотілося б надати спочатку слово заступнику голови агентства з питань оборонно-промислового комплексу Міністерства промислової політики Луханіну Михайлу Івановичу. Спасибо. Уважаемые товарищи, значит, я считаю, что в преддверии такого важного события, как Авиасвит 21, выставку, которую мы проводим уже в седьмой раз, значит, если я не ошибаюсь, очень, наверное, будет интересно послушать и средства массовой информации еще раз о тех возможностях, которые мы имеем в оборонно-промышленном комплексе, о тех перспективах его развития и о тех перспективах, которые, в принципе, ожидают нас в этой сфере. Вам всем доложить, и это соответствует полной степени действительности, что мы в Украине имеем мощнейшее, мощнейшее или большое количество предприятий, которые научно-исследовательских организаций, учреждений, полигонов, которые являются осколком, я э, не побоюсь этого слова, того мощнейшего военно-промышленного комплекса, который существовал э, в стране, которая называлась Советский Связь. Те научно-производственные объединения создать вместе с заказывающим управлением Министерства обороны, вместе с кабинетом министров именно ту систему, которая будет называться оборонно-промышленным комплексом нашей страны. В основу создания оборонно-промышленного комплекса в соответствии с программой положены семь основных направлений, то есть семь научно-производственных объединений, семь структур, которые сейчас уже начинают, мы проводим уже сейчас совещание, начинаем их создавать. Значит, речь сейчас идет о том, чтобы создать их таким образом, чтобы они были функционально пригодны. Не просто, как вот мы пытались в авиации, вы знаете, создавать одну, создали корпорацию, потом она перестала функционировать, мы ее переформатировали, сейчас создали концерт. То есть вы должны прекрасно понимать, что готовых рецептов в этой отрасли быть не может. И мы, как и вся страна, находимся в этом, на этом пути в стадии поиска и постоянного эксперимента. Кто-то может сказать, что это очень затянулось, кому-то хочется быстрее. Я с вами сразу соглашусь, и нам хочется сделать это быстрее, качественнее. Но объективные вещи или обстоятельства объективные показывают, что не так это все быстро делается, как сказывается. Есть проблемы и субъективного, и объективного характера. Отсутствие и опыта, и во многих вещах отсутствие знаний не позволяет так нам быстро двигаться. Поэтому мы сейчас уже сформировали такое объединение, которое называется... Наши министерства, наши збройные силы находятся в дуже поганому состоянии. У нас идет как раз период... Ну, виживання не то, що там розвитку, і тому сьогодні е, я вам такий приклад приведу. Сьогодні за е, даними за законом е, України про оборону е, передбачено, що е, на бюджет Міністерства оборони кожного року має бути не нижче 2% від ВВП прийнятим е, бюджетом е, на той рік. Максимальне фінансування за всі роки незалежності міністерства оборони було максимальне в один рік 1,2%, а середнє за ці роки 1,05%. Тобто в два рази менше фінансування йшло для потреб міністерства оборони, а звісно, і для потреб В принципі, При желанні у нас є і потенціал, і при соответствуючому фінансуванні ми можемо потягнути і більше, Серьезные отрасли. Ну а что хочет, точнее, что будет представлять КБ «Луч», как вот по регламенту записано на выставке новая Ну и всех старых как бы образцов. Это новая система, опять же, базирующаяся чисто на замкнутом цикле украинском. Это э, ракета вертолетная на большую дальность 12 километров. Это большие дальности для вертолетного оружия. Сейчас в основном это 6, максимум 7-8 километров. Вот. 12 километров с телевизионной головкой того же Львовского института. Вот. Будет представлена система Корсар, которую мы, в общем-то, и представляли раньше как макет. Но сейчас мы вышли уже на испытание. Это плечевое оружие, которое предназначено для, так сказать заполнение ниши между неуправляемым гранатометом и управляемыми ракетами более большой дальности. То есть это начиная от 200 метров до 3000, кил... 3000,